Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илаха илля-Ллах. Ашхаду ан ла илляха илля-Ллах. Ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. Ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илляха илля-Ллах. Ашхаду ан ла илляха илля-Ллах, вахдаху ла шарика лаху, ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху. Амма баъду, фаъузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آج میں غزوہ خندق یا غزوہ احزاب کا ذکر کروں گا جو 5 ہجری بمطابق فروری اور مارچ 627 عیسوی میں ہوئی تھی. قرآن کریم میں جنگ احزاب کا ذکر اس طرح آیا ہے: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ مَّا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ يَا أَهْلَ يَثْرِبَ لَا مُقَامَ لَكُمْ فَارْجِعُوا وَيَسْتَأْذِنُ فَرِيقٌ مِّنْهُمُ النَّبِيَّ يقولون إنا بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأعطوها وما تلبسوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عهد الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وَإِذَا لَا تَمَتَّعُونَ إِلَّا قَلِيلًا قُلْ مَنْ ذَا الَّذِي يَعْصِمُكُمْ مِنَ اللَّهِ إِنْ أَرَادَ بِكُمْ سُوءًا وَأَرَادَ بِكُمْ رَحْمَةً وَلَا يَجِدُونَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا قَدْ يَعْلَمُ اللَّهُ الْمُعَوِّقِينَ مِنْكُمْ قَدْ يَعْلَمُ اللَّهُ الْمُعَوِّقِينَ مِنْكُمْ وَالْقَائِلِينَ لِإِخْوَانِهِمْ هَلُمَّ إِلَيْنَا وَلَا يَأْتُونَ الْبَأْسَ إِلَّا قَلِيلًا أَشِحَّةً عَلَيْكُمْ وَإِذَا جَاءَ الْخَوْفُ رَأَيْتَهُمْ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ تَدُورُ أَعْيُنُهُمْ الذي يخشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشهة للخير أولئك لم يؤمنوا فهبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا يحسبون الأحزاب لم يذهبوا
وَمَنْ يَعْتِ الْأَصَابُ يَوَدُّ لَوْ أَنَّهُمْ بَعْدُونَ فِي الْأَرَابِ يَسْأَلُونَ أَنْبَائِكُمْ وَلَوْ كَانُوا فِيكُمْ مَا قَاتَلُوا إِلَّا قَلِيلًا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ Uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira walamma ra'a al-mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما أبدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء ويتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وَكَانَ اللَّهُ قَوِيًّا عَزِيزًا. О вы те, которые уверовали, вспомните милость Аллаха к вам, когда пришли к вам войска, и мы послали на них ветер, и те войска, которых вы не видели, и Аллах то, что вы делаете, видящие. Когда пришли они к вам, и сверху вас, и снизу вас, и когда помутились взоры, и сердца дошли до гортани, и вы стали думать об Аллахе разной думы, там испытаны были верующие, и потрясены они были потрясением сильным. И когда говорили лицемеры, и те, в сердцах которых недуг, не обещал нам Аллах и посланник его ничего, кроме обмана. И когда сказала одна группа из них: «О жители Ясриба, не место оставаться вам здесь, возвращайтесь же», а другой отряд из них начал просить пророка, говоря: «Воистину, дома наши не защищены, хотя не были они, дома их, не защищены, они только хотели бежать». Если бы пошли на них со всех сторон его поселения, и потом им было бы предложено сеять смуту, непременно пришли бы они к этому, и не замедлили бы они в этом. Разве что ненадолго. А ведь воистину заключили они уже завет с Аллахом раньше, что не будут они поворачивать спины, и завет с Аллахом будет спрошен. Скажи, никак не поможет вам бегство, если вы бежите от смерти или от убиения, и тогда не будет дано вам пользоваться мирскими благами, разве что недолго. Скажи, кто тот, который защитит вас от Аллаха, если он пожелает вам зла, или пожелает он вам милосердия? Не найдут они для себя помимо Аллаха ни покровителя, ни помощника. Знает уже Аллах удерживающих из вас от сражения и говорящих братьям своим: «Идите к нам». И не приходят они сражаться, разве что немного. Будучи скупыми на помощь для вас. А когда приходит страх, ты видишь их, как они смотрят на тебя. Глаза их закатываются, словно у того, кто падает в обморок при смерти. А когда проходит страх, они уязвляют вас острыми языками, будучи скупыми на доброе. Это те, которые не уверовали, и Аллах сделал тщетными дела их. И легко это для Аллаха.
Они думают, что сонмы неверных не ушли. Если они придут снова, сонмы неверных, то захотят они, о, если бы были они кочевниками среди арабов, расспрашивая о новостях про вас. Если бы они были бы среди вас, то не сражались бы они, разве лишь немного? Воистину, есть для вас в посланнике Аллаха прекрасный пример для того, кто надеется на Аллаха и последний день, и много поминает Аллаха. И когда верующие увидели сонмы неверных, они сказали: «Это то, что обещал нам Аллах и посланник его». И сказали правду Аллаха и посланник его. И не приумножило это их ни в чем, кроме как в вере и покорности. Среди верующих есть мужи, которые оправдали то, в чем заключили они завет с Аллахом. И среди них есть тот, кто уже исполнил обет свой. И из них есть тот, кто еще ожидает. И не изменили они завету никаким изменением. Для того, чтобы воздал Аллах правдивым за правду их. И наказал лицемеров, если угодно ему. Или обратился он к ним, приняв покаяние их. Воистину, Аллах всепрощающий, милосердный. И возвратил Аллах тех, которые не уверовали с гневом их. Не получили они добра. И достаточно сражений для верующих Аллаха. И Аллах всесильный, всемогущий. Это перевод тех аятов Священного Корана. Причина и контекст. И называют это также хандак, потому что в соответствии с арабскими идиомами они вырыли ров впервые в защитных целях. Также называют Ахза, потому что так называется в Священном Коране. Также означает джамаат или группа, потому что в этой битве различные группы арабов собрались, чтобы воевать против мусульман. Поэтому еще эта сура называется Аль-Ахза. Причина: Рабиуль Ауаль в 4 году после хиджры в Ибн-Назир иудейское племя нарушили мирный договор, и они вероломно напали. И они хотели убить пророка Саслам. И поэтому их изгнали из города. И они были наказаны. Наказано они было сильно, но по их просьбе попросил их. Это племя забрало все свои имущества. И через 4 месяца иудейские племена, которые изгнали из города, они решили заговор организовать против мусульман с целью стереть мусульман с лица земли. В соответствии с этим, Ибн Ахтаб, глава племени Бану Назир, все враждебности против мусульман, его также можно было назвать Абу Джахаль, но только среди иудеистов. Он также создавал заговоры и в союзничестве с другими курайшитами, не мусульманами. И те обещали ему поддержку. А потому что они говорили, что мы хотим полностью стереть с лица земли мусульман и пророка Мухаммад Саслам. И они объединялись для того, чтобы в своих заговорах против мусульман. Но у многобожников уже был опыт враждебности, но они не достигли своих целей. Для того, чтобы отомстить за Бадра, за уход, вновь в их сердцах заиграл. Абу Суфьян позвал всех вождей всех этих племен и сказал: «Добро пожаловать домой. Вы наши любимые, потому что вы будете воевать против пророка Мухаммада Саслам». 50 из курешитов. И
и другие люди взяли материю Каабы, взялись за материю Каабы и поклялись, что они вместе будут воевать против пророка Мухаммада, с его последователей, с целью полностью их искоренить. Я вместе с Абу Суфьяном они договорились мощный удар нанести по Медине. И чтобы договориться с Бану Назир и с другими арабскими племенами, но у них их планы не сбылись. Сначала они отправились в племени Бану Гатафан, которые считались очень сильным племенем, у которых было много обид на мусульман. Иудаисты пригласили их воевать против мусульман и также дали им, пообещали им годовой урожай фиников. Гатафан пообещали участвовать в этой экспедиции. 6 тысяч солдат также посетили Бану Сулейм. Это то племя, у которого тоже было намерение воевать с мусульманами, но все их попытки рухнули. И кого бы ни просили из этих племен, они все с радостью соглашались. Следующие, кого они посетили, также они согласились. И глава Бану Асад Тулейха также согласился, Бану Мура также согласился, и так далее. Все эти племена, которые были известны своей силой и храбростью среди арабов, упоминают и далее. Мирза Башир Ахмад пишет, Микка Куриши, Гатафан Сулейм уже имели опыт враждебности по отношению к мусульманам, и они кровожадно хотели напасть на мусульман, как на Медину, но они не могли объединиться вместе против мусульман. Племя Назир, которое было изгнано из Медины за свое предательство, их вожди забыли благородное и даже очень сочувствующее отношение со стороны пророка Мухаммада саллам. Пророк Мухаммад саллам очень милостиво разрешил им мирно покинуть, несмотря на их преступления. Иудаисты всегда были очень хитрые. Мастера в заговорах. И обычно их заговоры успешно сбывались. И в этот раз все собирались против мусульман среди иудейских. Шара бин Бирхакейк, Хуэ бин Кинана, бин Араби были главными организаторами этой смуты против мусульман. Они переселились в Хайбар. Они решили объединиться с Курайшитом в своих планах. Говорили, что их религия идолопоклонство была лучше, чем ислам. Вот что они говорили. Они посетили Наджд и объединились с племенем Гатафан. Фазара Мура и Аша. Вот эти вот роды этого племени также они уговорили объединить. Из-за этих провокаций Бану Сулейм, Бану Атафа присоединились. С другой стороны, иудаисты также пригласили Бану Саад. Те также загорели желанием поддержать эту агрессию против мусульман. Соответственно, вдобавок к этой мощной коалиции, курайшиты привели также немало племен, которые жили в окрестностях, которые считались их помощниками.
после подготовки эти кровожадные звери аравийской пустыни, они отправились на Медину с намерением стереть мусульман с лица земли. Второй халиф Мессия Бетавана пишет, то есть все они были опытны в кровожадных преступлениях. Их Бану Назир отправили в Сирию, некоторые из них отправились в Хайбар. Хайбар был очень большой центр иудаистов в Аравии. Там много было крепостей. Бану Назир настроила против мусульман людей. Жители Мекки уже были против. Точно так же Гатафан, Наджд, жители Наджда, также были важные племена на Аравийском полуострове, и они присоединились также с мекканцами против мусульман. Иудеисты настраивали курайшитов, Гатафан, Бану Сулейм, Бану Асад и других. И другие очень сильные племена, они все загорелись желанием присоединиться. Еще два племени присоединились. Бану Саад был союзником других племен. Они также все загорелись этим общим желанием. Поэтому после долгих приготовлений все эти сильные племена Аравии в единой коалиции собрались. И жители Мекки активно участвовали. Из Неджда, из соседних регионов также объединялись вместе с иудеистами, собрали мощную армию, чтобы напасть на Медину. Для курайшитов другие племена, касательно их количества, сказано, что курайшиты мекканские 40 тысяч набрали в армии и отправились. Абу Суфьян сам вел эту армию, Халид бин Валид вел конницу. Усман бин Тальха поднял флаг. Позднее он принял ислам. 300 кавалерий было на тот момент. И более ханы. Много верблюдов. Встретили Сулейму под руководством Абдишамса. И отправились в путь Бану Фазара. 1000 человек там брали. Вейн бин Хисн. Бану Ашия. 400 солдат набрали под руководством Мусуда бин Хайля. Бану Мэра. 400 солдат набрал вместе с Харсибар. Бану Гатафан, 6000 солдатов у них, иудеисты, у них было 2000 резерва. Кроме этого, они готовы были составить дополнительный резерв, чтобы различные племена, которые все собрались в этой коалиции, чтобы их было по крайней мере 10 тысяч, по другим данным более 24 тысяч под руководством Суфьяна бин Харба. На тот момент считалось, что самая большая армия в истории Аравии до того времени, которых мне Забашир Ахмад написал насчет этого, что примерно количество этой армии от 10 тысяч до 15 тысяч. По другим данным, что до 24 тысяч доходило. Если считать, что это чисто правильно, число правильно, 15 тысяч, что все равно это большая армия, потому что в конфликтах в Аравии никогда не набирали обычно столько воинов. Главный командующий всей объединенной армии был Суфьян, Абу Суфьян бин Харб. У него также был индивидуальный контингент Шаба. После хиджры
он отправился в Медину. Что до 7 года. Витаван Эльфранк пишет, что разные историки, разные оценки от 10 до 24 тысяч солдат. Ясно, что то все учитывайте, все аравийские племена вряд ли 10 тысяч. 20... То есть это мог... легко могло быть 18-20 тысяч. Это необычное нападение. Если мы посчитаем, сколько было мужчин, только 3 тысячи могли выйти защищать Медину. Врагов было 20-24 тысячи опытных воинов, сильных парней, молодых мужчин. И надо учитывать, что в Медине мусульман был немного, тем более, если учитывать, что немало было уже тех, кто в возрасте. Поэтому примерно можно посчитать, что неверных было примерно 20-24 тысячи опытных воинов. А если всех мужчин Медины, вряд ли 30 тысяч, еле как можно набрать, считая и детей тоже. И если считать, что все 3 тысячи вышли, и врагов 24 тысячи, но на самом деле были слабые, старые, то есть вряд ли больше 2,5 тысяч вышло. Неверные приближались с целью воевать с мусульманами. Святой пророк, салям, получил информацию об их передвижениях. На тот момент он решил, что нужно вырыть ров. И подробности записаны следующим образом. Что святой пророк, салям, организовал разведывательную службу. И получали информацию со всех сторон, что какие планы, опасные планы были у курейшитов и других племен. И святой пророк там собрал сподвижников, рассказал о злых намерениях врагов. И спросил, нам выйти за пределы Медины воевать, либо в городе принять бой. То есть малый отряд просто большой армии по тем временам. Было мнение, что нужно в городе остаться. По другим данным, хазрат Салман, его мнение упоминается, он предложил вырыть ров вокруг города. Он сказал, о посланнике Аллаха с ислам. В Персии, когда мы переживаем, мы боимся кавалерии, мы вырываем ров вокруг себя в защитных целях, в оборонительных целях. Потому что кавалерия не может перепрыгнуть через ров. И всем понравилась эта идея. Поэтому пророк Саслам решил остаться в Медине, чтобы организовать оборону. И в том числе ров вырыть. Мы знаем из истории, что вот это решение вырыть ров было не только из-за мнения Салмана Перса, но сам Аллах не спасал откровения святого пророка Саслам об этом методе. Потому что для араб это было совершенно новое. Стратегия и тактика. Поэтому, когда Абу Суфьян собирал большую армию и не ожидал серьезной обороны со стороны мусульман, он думал, что собрал большую армию и не подумал. Он был уверен, что мусульмане не смогут защищаться, что их они всех перебьют и вернутся. Его надменность полностью его переполняла. Но когда он приблизился к Медине, он увидел 5-километровый, 8-футовый ров. Он остановился в шоке. Он не ожидал увидеть такой ров. И лошади однозначно не могли пересечь этот ров.
И когда эти люди почувствовали себя униженными и в состоянии расстройства, сказали следующие слова. Он написал письмо святого пророка Мухаммаду саллаллаху алейхи. В нем он написал. Лат, Уза, Хубал, Аса. Он сказал, я клянусь их именами, что я не оставлю, я не покину, пока я не уничтожу тебя и твоих последователей. Но я вижу, что ты не хочешь воевать с нами. Ты вырыл рвы, траншеи. Я хочу узнать, кто тебя научил этой стратегии. Даже если мы вернемся, день ухода, опять напомню, даже ваши женщины уничтожим. Это письмо он написал пророку Мухаммаду саллам. В ответ благородный пророк, посланник Аллаха саллам, написал Абу Суфьяну. Вот я получу твое письмо, я знаю, что долгое время вы наполнены надменности против путей Господних. Теперь ты хочешь, ты надеешься, что Бог позволит тебе изгнать нас и уничтожить нас. Но это приказ Аллаха, что тот, кто попытается неправильное намерение вынашивать против тебя, то есть пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, то он не достигнет этого. И настолько, что они забудут именно Лат и Узы. Что, и в ответ на то, что кто научил меня рыть рвы, сам Аллах научил меня этому через откровение. Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ответил врагу. Когда гнев твоих людей рос, Аллах научил меня ответу. И он также сказал, Аллах даст нам успех. О, глупцы, помните, однажды наступит день, когда ваши Лат, Уза, Саф, Найля и Хубаль будут уничтожены и разбиты в куски. И в тот день я напомню вам об этом. Написал очень ясный ответ, что победа будет за нами. Это письмо пророку Салам. Из него совершенно ясно, что Салман Перс, возможно, дал этот совет, однако решение исполнить сделал сам пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в результате откровения. Скорее всего, но Аллах знает лучше. И, иншаллах, мы продолжим эту тему в следующий раз. Особенно молитесь за мусульман Ахмади в Пакистане. В эти дни мусульман Ахмади в Пакистане должны больше внимания уделять молитвам и садака. И Аллах да защитит их и да спасет их от враждебных планов против них. Молитесь за в целом ситуацию в мире. Да спасет Аллах от смуты и беспорядка. Аминь. ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُوْهَ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ